Ребят, всем привет, с вами Серега Стилов, это новая серия Стилов Дейли. Я сейчас на Лавре приехал в Boost Motors. Давно на нем не катался, сразу ощутил его мощь, прям реально нажал газ, прям удивился, как он валит. С учетом того, что что-то стучит в трансмиссии, с учетом того, что пропуски зажигания, все равно он валит. На самом деле искал мойку, чтобы его помыть, потому что он очень грязный, но так и не нашел нормальную, где нет очереди. А сам не отмоешь, короче, он слишком грязный. Так вот, я давно хотел приехать на какой-нибудь лед и поставить камеры туда вот на подвеску, на колесо, чтобы посмотреть, что там все же трясется. Потому что мы так и не определили, что трясется, ну а с этим пора заканчивать. И сейчас вот-вот стемнеет, но мне кажется самое то, потому что тут лед. Как раз сейчас только чуть-чуть даешь газа и сразу там лютые стуки. Достал я свой набор GoPro. У меня две GoPro, это 7 и 6. Обычно я использую вот такие крепления. Это вот такая прищепка. Ее удобно на каркас вешать или вот на сидушку. Ну и, конечно же, присоска, которая идет, в принципе, везде. Там на стекло, на крышу, на капот, на багажник. Собственно, грязный лавр. Жесть. Так, надо подумать, куда зацепить камеры. Наверное, одну поставим вот так вот на колесо, чтобы посмотреть, не ходит ли ходуном колесо. Что-то я думал, под лавру будет легко засунуть камеру, но оказалось, что нет. Ну что, гоу тестить? Ну вот, стуки просто сразу есть. Наручники. Лютые стуки. Особенно, когда вот только бросаешь сцепление. Именно при старте эти стуки слышны. Сейчас со второй попробую. Да, со второй еще больше. Лежачок переедем. Нормальные стуки. Я очень надеюсь, что сейчас на камере что-нибудь видно. Хотя шансов мало на самом деле. Стуки записал на камеру, сейчас обязательно посмотрю. Но я думаю, вы уже все видели. Кстати, среди белого дня как раз посмотрю на Риву. Я еще днем ее не видел. Вот, порог подмят. Этого я тоже не видел. На колесах, конечно, вот этих штампах она смотрится ужасно. Ну, типа, вообще пипец. Скинули мне тут объявление когда-то давно, когда правый руль был непопулярен. Эта тачка, именно эта тачка без мотора продавалась за 20к всего лишь. Когда-то и JZ стоили по 40. Ладно. А какие планы у меня? Я вроде как заказал пластиковую морду. То есть, естественно, капот, потому что капот это вообще must-have. Крылья передние, потому что здесь крылья, ну, здесь вот это ничего такое. Вот это чуть-чуть помятое. Ну и, в принципе, они уже продырявлены фендерами, а я фендеры не хочу. Поэтому будут новые крылья, ну и, конечно же, новый фартук. Плюс тут еще капот как-то очень выпирает вот сюда. Он то ли смещен там. Бампер оставлю, губу оставлю. Ну, решетку, естественно, тоже. Дворнички даже оставлю. Такой стиль Ривы. Мне уже кто-то написал: Серег, продай дворники, тебе они все равно не нужны, потому что ты их разобьешь. Не, я, пожалуй, оставлю пока что. Заднее крыло, наверное, пластиковое не буду заказывать, сделаю металлическое. В принципе, по весу они там чуть-чуть отличаются. Задний фартук, наверное, тоже под замену. Хотя он вроде ничего такой. Да, его, наверное, менять не надо. Ну, вот эту дверь, скорее всего, под замену, потому что она вот там вот с дыркой. Эта дверь немножко мятая. Ну как, она не немножко мятая, она, на самом деле, вот такая волнистая вся. С этой стороны эта дверь чуть-чуть вон там мятая. Та дверь нормальная. Крыло вот это, кстати, тоже нормальное. Слушайте, оно нормальное, его можно даже не менять. Здесь надо еще разобраться с проблемой, что двери так очень странно закрываются. По салону днем, в принципе, все хорошо чистенько. Потолок мы покрасим в черный, потому что здесь он уже желтый такой, лютый. Задний диван тут вообще модный. Вот такая Рива. Да, на самом деле кайф. Я в любом случае рад покупке. А будет у меня такая эксклюзивная тачка с правым рулем. Сейчас просматриваю видео, не скажу, что здесь какие-то есть отклонения. Подвеска сжимается, разжимается. Ну, то есть вверх-вниз это нормально совершенно. Колесо восьмерка не ходит.
Видимо, что-то внутри или с приводами, или опять же с карданом, или с коробкой. Потому что так внешне все в порядке. Смотрю второй ракурс. Здесь, знаете, такое впечатление, как будто выхлоп бьет очень сильно. Потому что он прыгает пипец как. Ну, по остальному не видно. Может, еще на компе будет получше видно, конечно. Но здесь прыгает только выхлоп. Не знаю, но мне кажется, это не тот звук. Ну, заглянул к Bus Motors. Вот Пархо что-то делает с рычагами от Джиги. Еще здесь раскидали шестеру просто полностью. Я еще такого не видел. Смотрите, вся подвеска передняя, задняя. Мотор вышел. Здесь, видимо, полный свап. То есть полный дрифт-спек. Возможно, даже дороже, чем моя четверка. Судя по тому, что вообще все сняли. Был карбовый мотор, будет инжектор. Коробка, наверное, останется. Ну и, конечно же, этот ролик выполнен при поддержке моих надежных спонсоров, ребят из One X. Все стилочки вот там внизу. Лавр тут загнали. Сейчас поставлю проставки, которые мне пришли недавно. Вместо как раз вот этого бутерброда. Вот почему я решил заменить проставки. Потому что, во-первых, здесь стоит вот такая маленькая. Плюс вот такие блинчики. И шпильки очень короткие. Ну, как бы я ездил на этом, все норм. Но это не есть хорошо. Блин, Лавр немножко постоял тут после, видимо, солей. Весь засолился. Это должно... Так, гайки. Не подходит проставка, к сожалению. Видите, у нее здесь вот эта посадочная под шпильку. Довольно толстая, так сказать. Забирают? И здесь шпилька не торчит. А у старой проставки здесь вообще тонкое вот это отверстие. То есть здесь закручивать вообще на пару витков, естественно, я не буду. Надо поменять шпильки здесь, чтобы проставка встала нормально. Попозже, естественно, сделаю это. Я теперь тут забрался в салон. Немножко подразобрал его и чиню печку. У меня перестало переключаться положение обдува. Ну, то есть ноги, лабаш. Оказывается, сломался сервопривод. Вот, он уже снят. Сейчас буду смотреть, что с ним. Вот это должно быть вот здесь. Ты что, решил починить гайковер? Да это не гайковер. Это печка его. Подписывайтесь на Пархо! В общем, сломался сервопривод внутри. Вот эти шестеренки. Здесь пластик сломался. Надо будет новый купить. Вроде он стоит недорого, но главное, чтобы их продавали отдельно от печки. А пока у меня будет ручной сервопривод. Просто там дергать, переключать положение печки. Узнаете, что у Сереги в руках? Это мой гайковер Райоби. Отслужил 3 года, но, к сожалению, у него щетки сломались. Но его можно починить. Серега вот починит. Надеюсь. Будем надеяться. Наверное. Что там? Ступица. Ступица, оказывается, открутилась просто. Я выехал катнуть на Лавре. Проблему со ступицей исправили, затянув гайку на приводе. Также Серега с Гошей попробовали задефектовать там все-таки, что происходит, но не получилось. То есть, ну, стуков, кстати, стало меньше, но полностью они не ушли. Сейчас асфальт сухой на дороге. Попробую катнуть, у меня резины еще немного есть. Печка, кстати, отлично заработала. До этого она дула только на лобовое стекло. И было достаточно холодно. Потому что там вот через всякие отверстия ноги продуваются. А сейчас ровно в ноги и в машине в целом тепло. Я тут подъехал на парковочку. Здесь собрались ребята. Тут Альтеза, Леха на Цефира, Жиги, которые, видимо, в ожидании снега. Сейчас здесь покрытие такое. Асфальт-чуть-чуть льда. И антифриз уже вон потек. Потому что я сейчас только что навалил нехило. Здесь Альтеза на втором джее вообще нормально едет. Очень бодро. Прям большую-большую дугу спокойно. Сразу слышно, что какая-то тюнь-турбо стоит, потому что такой, знаете, острый вот этот звук турбины. А я сейчас попробую тоже провалить большую дугу, как делала Альтеза. Правда, не знаю, на какой передаче это делать. Наверное, на 3-й, но сейчас посмотрим. Надо на 3-й туда ехать, явно. Вторая сразу в отсечку, сразу просто. Значит, достаточно большой разгон.
еду прям так сквозь пропуски, прям слышу их. Здесь хода-то, конечно, нормальные такие вообще. Хочется поездить парно, поближе, а здесь слишком такие хода большие, плюс асфальт этот неуверенный. У нас сегодня такой формат тренировок на парковке. Сейчас еще раз прокатимся с Альтезой. Пользоваться промокодом Стилов. Он дает бонусы новым пользователям. Фига у него выворот. А мы приехали на другой спот. Я не понимаю, что здесь за покрытие, потому что вроде мокро, вроде сухо, но машина держится, в принципе, нормально. Давай, Леха, поближе. О, отлично, догоняет. Неплохо. Там мне жопу не снес? А, нет. Ты не до... Да, чуть-чуть. Там просто так чик.
Не бойся, тебя я не буду рисовать. Это целая тачка. Алексея можно. Такой вот стилек. Довольно весело катнули на этом споте. Прикольно. На самом деле Лавр очень хорошо едет на застине, толкается. Причем застина там полустертая, но по этому покрытию она тащит. То есть оно как бы не ледяное, поэтому она реально тащит. И получилось всех догонять. Я сейчас на Альтезе сказал, чтобы он подсдул до 1.6, у него было 2.5, и она поехала быстрее. Вот такая вышла серия, ребят. Я уже возвращаюсь домой. Решили, что закончим мы на сегодня по катушке. Отлично погонял на Лавре, на самом деле. Мне очень понравилось. Плюс я давно на нем не катался. Я реально соскучился уже по дрифту. Тем более сегодня был такой сухой и мокрый дрифт. Еще пока не зимний. В Питере, как видите, снега нету. Лавр уже давно, кстати, без развала. Но я как-то уже привык нормально. Надо будет попозже заехать к Саше, конечно. Так, подкорректировать. Спасибо, что смотрели этот видос. Спасибо, что поставили лайк. Ну и с вами был Серега Стилов. Всем пока. До новых встреч.